Со страхом Божиим и верою приступите. Благословим тебе во имя Господне, Боже, Господи, явися нам. Причастники, молимся, верую в Господи, исповедую, яко ты си воистину Христос, Сын Бога живаго, преследуй мир грешный, спасти от них же первый есть мас. Ищи верую ко сей, самое пречистое тело, самая честная кровь твоя. Молюсь об тебе, помилуй меня, прости мне вся прегрешение мое, больное и небольное, за словом я же делом, за ведение и неведение. Исподоби меня сужденно причаститься при чистых твоих таинств, восставление грехов моих и в жизнь вечную. Аминь. Вечери твои тайны, дни Сыне Божий, причастника меня, прими, не во врагом твоим тайну, помил от занятий в дом Яха Иуда, но ко разбойник, исповедуй тебя, пойми имя Господи во царстве твоем. Да не в суд или в осуждение будет мне причащение причистых твоей тайн, новое исцеление души и тела. Аминь. Причисто тело и кровь Господа Бога спаса нас из Христа и очищается. Раб Божий Никита, восставление грехов его и жизнь вечно. Аминь. Причистое тело и кровь Господа Бога спаса нас из Иисуса Христа причащается. Раб Божий Николай, восстановление грехов его и жизнь вечно. Аминь. Причистое тело и кровь Господа Бога и спаса нас из Иисуса Христа причащается. Раба Божия Татьяна, во оставление грехов ее и в жизнь вечную. Аминь. Причистое тело и кровь Господа Бога и спаса нашего Христа причащается раба Божия Валентина, во оставление грехов ее и в жизнь вечную. Аминь. Причистое тело и кровь Господа Бога и спаса нашего Христа причащается раба Божия Инафа, в оставлении грехов ее и в жизни вечную. Аминь. Пречистое тело и кровь Господа Бога и спаса нашего Христа причащается раба Божия Тамара, в оставлении грехов ее и в жизни вечную. Аминь. Пречистое тело и кровь Господа Бога и спаса нашего Христа причащается раба Божия Надежда, в оставлении грехов и в жизнь вечную. Аминь. Божественным, бессмертным и животворящим тайнам.
Вседущим Божествен, Святых, Пречистых, Бессмертных, Небесных, Страшных, Христовых, Тайн, достойно благодарим Господа. Господи, помилуй. Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй. И грешен, спросивши сами себе друг друга, и живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи, Господи. Яко Ты и все священия наши, Тебе славу воссылаем. Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне присно и во веки веков. Аминь. С миром и с людям. Во имени Господи, Господи, помилуй. Благословляй, благословящий Тебя, Господи, священ, на Тебя уповающий, спаси люди Твои, благослови достояние Твое. Исполнение церкви Твоя, сохрани свети любящие боголепие дому Твоего, и тех воспрослави божественной силы, не остави нас уповающих на Тебя. Мир мирови Твоему даруй церквам, Твоим священникам и всем людям Твоим, яко всякое дание благо и всегда совершен свыше, исходя и Тебе, Отца, свету Тебе славу и благодарение и поклонение воссылаем Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне присно и во веки веков. Господи, благословен отныне и до века. Буди имя Господне, благословен отныне и до века. Буди имя Господне, благословен отныне и до века. Благослови Господа на всякое время. Выну хвалою устех моих. О Господи, похвалится душа моя. Да услышат просы и возвеселятся. Возвеличите Господа со мною и вознеси меня Его в купе. Взыска Господа и услыша мя, и от всех скорбей моих избави мя. Приступите к Нему и просветитесь, и лица ваши не постыдятся. Все нищие воззвали, Господь услышай, и от всех скорбей его спаси. Опочится ангел Господень, крест боящийся его, и избавит их. Пустите и видите, яко благ Господь, блажен муж и же уповает нань. Бойтесь Господа все святиего, яко не смешения боящимся Его, богатя обнищавшая и взалкаша. Взыскающие же Господа не лишатся всякого блага. Придите, чада, послушайте меня, страху Господню научу вас. Кто из человек хотя и живот, любя не видите благи. Удержи язык твой от зла, и усни твои же неблагодости. Уклонись от зла и сотвори благо, защи мира и пожени. Очи Господни направленные, и уши Его молитвы, лица же Господни натворящие злая. Еже потребите от земли память их, возглаша праведней, Господь услышай, и от всех скорбей их избави. Близ Господь сокрушенным сердцем, и смиренные духом спасет. Многие скорби праведны, и от всех их избави, я Господь. Хранит Господь вся кости их, ни едино от них сокрушится. Смерть грешников люта, и ненавидящие праведного прегрешат. Избавит Господь души раб своих, и не прегрешат все упадут.